Всем привет! Вы на канале Petrolheads, и мы в жопе, потому что мое прицепное отвалилось. А еще я купил мотоцикл. Дорогие дороговитяне, поэтому сейчас будем лепить абсолютно новое прицепное. Не покупайте фаркопы и электрику на маркетплейсах, в случае чего вам никто не поможет, и это будет ваш геморрой. Короче, подключаем форумы, значит, тяжелая артиллерия. Сегодня Ариза была, развал и схождение делал. Которая у 250. миллиард пробега. 250. Спойлеры приезжают, они же ползают где попало, они постоянно этой розетки ломаные. Короче, несмотря на то, что это фаркоп от одной марки, от одного автомобиля, они имеют несколько различий. Мне реально нужны советы, что дальше с этим делать. Раз, два, три, сук, ля-ля-ля, шарим тут, шарим там, коку пьем и жвачку тут жуем. Импортные тачки вам привезем. Кто привезет? Он привезет, он возьмет и привезет. Скинь ссылочку. Хочешь купить X1, чувачок? Автоимпортер тебе привезет. А если с бабками облом, бери CX5 в дом. Автоимпортер.ру. А там есть Сергей? Круг? Да. А он не занят, Сергей? Не знаешь? Надо посмотреть по факту. Там сегодня машин много. Круг. У нас тут Алексей Цой есть. Да, Цой я знаю даже. Шатунов есть. Серьезно, продавец. У нас тут всех кто собрали. Здрасте. Приветствую. Как дела? Да хуй, классно. Нормально, тоже, наверное. На тюрьме. На фаркоп. На фаркоп приехал. Не, да, там у меня, короче, там длинная история. И теперь, короче, будет передача «Следствие вели». Реально ли дело в фаркопе или что в этой конторе? На самом деле люди делятся на два типа. Первый тип сделал что-то и забыл об этом навсегда. Второй тип людей — это Ваня. Суть в том, что бы ты ни сделал, маленький нюанс всегда будет тебя не устраивать. Всегда найдется то, за что ты захочешь зацепиться. Неважно, это скрип прицепного или, может быть, неработающая ручка двери в гараже. Неважно. Я вообще не удивлен, почему эта проблема приключилась именно с Ваней. Уверен, что 99% людей, которые установили себе фаркоп этой фирмы на Джолион или на Дарго, вообще не замечают никаких посторонних звуков. И я больше чем уверен, когда мы поставим новое прицепное, Ваня обязательно найдет до чего докопаться. На моей памяти мы занимаемся этим прицепным уже 3-й раз. Скоро будет 5-я часть прицепного Дарго. Вы знаете, с чего выдумали эту схему? Получилось? Все получилось. Нежданно-негаданно, в тот момент, когда Паха здесь отдыхал, я уже договорился за все, и мы в деле. Сегодня Сергей по фамилии Круг работает, но не знаю, дадут нам его или нет. Ну ладно, дело не в этом. Дело знаете в чем? Дело в том, что, как вы помните, на моем Дарге есть проблема с прицепным. Он уже, что-то мы там, вы помните, колхозили, ковыряли, все проверяли. И компания, которая его производила, смилостивилась надо мной и отправила мне новое прицепное. Бесплатно. Бесплатно, да. И даже за доставку деньги с меня не взяли, короче. Поэтому сегодня будет самое настоящее расследование. Реально ли они умеют делать прицепное, и в прошлый раз был косяк. Или... Просто если вы думали, если вы живете в Сибирском федеральном округе и думаете, что где-то у вас возле дома забивают сваи, нет, это просто Ваня едет и стучит своим прицепным. Очень громко, если честно. Все это время, 2 года я ездил и терпел муки. Но сегодня настал тот торжественный день, когда Хавал-центр, собственно, Сити Котельников 34 или сколько, как там правильно все. За это ямы с тобой вылезать не собираюсь. Короче, собственно, в общем, все. Сейчас все посмотрите, погнали. Привет. Здравствуйте. Че, не сгнила наша ласточка? Скучали? Мы скучали. А тут сравнили все то же самое, крепление то же самое, все. Больше 2 лет назад началась эта история. Какой выбор у меня был? У меня был выбор купить обычное прицепное устройство или купить американский квадрат. Да, он стоил чуть-чуть дороже, но он выглядит более солидно и как будто бы более удобная технология. Я начал ездить и почти сразу же начал встречать проблемы. Это стук, скрип, скрежет. И вроде бы казалось, эта проблема должна вот идти, но она продолжалась. Пытались как-то это исправить, но это невозможно исправить никак. Фирма, которая создала это прицепное, она называется Берг. Это вроде бы приличная контора, у нее достаточно большие продажи, и я доверился им, потому что у них хорошие отзывы. И в результате
Этот Берг меня подвел. Мне не понравилось с ним взаимодействие. Но менеджеры решили мою проблему, прислали мне абсолютно новое прицепное. Сейчас мы посмотрим, чем отличается старое прицепное от нового. Есть ли какая-то разница и действительно обманули меня до этого или нет. Хотя люди в интернете пишут поголовно, что Берг отличная фирма, хороший отзыв, все подходит, ничего не скрипит и не стучит. А я уже 2 года езжу со скрипом и стуком, и если честно, меня это просто достало. Они мне говорят, вот это окей, типа вот это не такое. Я думаю, что это от Джолиона. У него глушитель другой. Пилили уже. Там же пиленая. Там пилили, ковыряли, поэтому... Просто выхлоп в бок будет красиво идти. И тогда дело пойдет. Но звук поменяется. Ну что, погнали. Короче, Дарго уже помытый. Вот новое прицепное, вы можете заметить, что у него нижняя часть совсем другая, она визуально даже по-другому сварена, в отличие от моего прицепного. И уже есть заводской выпил, да, под него? Да, и уже как будто бы есть заводской выпил. Вроде как Сергей, соответственно, посмотрел и сказал, что да, это действительно другое прицепное. Сейчас мы посмотрим, как оно будет работать. Ну, вот такой у нас план. Ты сам подпиливал вот здесь, да, правильно? Да я не знаю, что, где-то я подпиливал. Короче, вы все это смотрели, вы можете посмотреть в нашем старом видосе, там все есть от начала до конца. Мы, правда, хотели решить эту проблему своими силами, потратили время и деньги, ничего не получилось, поэтому сейчас будем лепить абсолютно новое прицепное, потому что стук у меня в районе глушителя такой, как будто бы отец Тихон бьет в набат, потому что печенеги опять у нас. Ну, это же, по-моему, 4-я попытка решить эту проблему. Ну что, это только та, которая попадает еще на... О, грязь. Та, которая попадает на камеру. То есть, в целом, Да. ну, я уверен, что сейчас не поменяется ничего. То есть, несмотря на то, что здесь есть выпилы, другая немножко форма, глушитель все равно будет бить, потому что там есть большой люфт у него. А это такой отлив или ржавчина, я не понимаю. А я недавно, кстати, в ТикТоке смотрел какой-то спрей, которым просто брызгаешь глушитель, и он весь идеальный. Реально? За 2 минуты, да. Сколько стоит? Не знаю, там как во всех таких видео, надо заходить, чтобы узнать. Купить, да, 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 да. я не покупаю. Для чего на хомуты ставили его? Кого, Дарго? Проблема в хомутах, видать. Мне тоже кажется. Сильно тонкие. И черные. А они уже с пробегом. Вы же знаете, что хомуты надо менять на каждом ТО. Да, да. Сергей, мы очень рады, что нам выделили вас как специалиста широкого профиля. Благодарю вас. Выпала честь, надо говорить. Да, да. К тому же сегодня достаточно сумбурный день, потому что мы планировали снимать совсем другое, но будем спасать мой Дарго. Сергей, вот он, получается, 2 года уже ездит на нем. Есть шанс, что болты закисли? Ну, по ним видно, они уже подржавели. Ну, даже они берут болты, вот, стандартные, простые. Обычные, да? Ну, конечно, они не обработаны, обработаны? ничего, не обработанные. Короче, ставлю щелбан, тот крутится. Не, ну с таким рычагом, конечно. Но в конце этого видео, скорее всего, я размещу свое Авито, и там будет новый фаркоп бэушный, поэтому готовьтесь. Слегка облегченный. Да, да. О, нифига, эти инструменты-то пошли в ход. Аргон. Аргон. Ой, я в стоматолога давно не был. Достаточно легко пошли болты. Паха, готовься, тебе щелбан будут ставить в конце. А может, они были не закручены, поэтому он стучал. Как у вас, Сергей, дела вообще? Хорошо, выкатывались уже. Я Ездили? рассказывал тебе. Нет, ну вы говорили, что катаетесь, а что ездили, нет? А когда это было? Крайние морозы, -3 вот эти вот. Потом уже плюс пошел. Это что было? Воскресенье, суббота, по-моему. Или что такое? Вот выкатывались. Ну ничего, покатались нормально. Без потерь? Без. Единственный минус, что это, падаешь, а земля замороженная вся. Что-нибудь, то, что должно просто землю вырыть, оно раз и отхлебывает. Я лапку себе сломал. Приключение. Эндуро мотоцикл, да? Зацепа нет. А что за мотоцикл у вас? А у меня Regal Moto ZR на 175-м 4-клапанном, ну 4-клапанном уже скажу. Хороший моторчик. Сам болт, смотри, проржавел, с резьбой все в порядке, спасибо. Открутился легко, кстати, не прикипевший.
поэтому все нормально. Все нормально, ее отворачивало 2 раза этим Нет, летом, ну, загинало полностью. Спойлеры приезжают, они же ползают где попало, они постоянно этой розетки ломаные. Да. Практически год назад мы сняли видео про прицепное, я рассказал вам про все тягости, лишения, свои проблемы и сложности, какие я испытал. Но за это время комментарии намайнились на нашем видосе достаточно много, и они прикольные. Так вот, один из самых интересных комментариев написал чувак Левалаха. Так вот, Левалаха написал: вместо того, чтобы обратиться в профильную организацию, где вам бы подобрали фаркоп и электрику и, возможно, помогли бы с установкой гарантии, вы занимаетесь этой ерундой. При этом делаете громкие высказывания в обвинения в сторону автомобиля, которые не имеют под собой ничего. Отличное авто, предусмотрены под использование прицепа. Лучше бы написали, что я лошара, и не повторяйте моих ошибок. Не покупайте фаркопы и электрику на маркетплейсах, в случае чего вам никто не поможет, и это будет ваш геморрой. Так вот, короче, я прочитал этот гигантский комментарий, и я полностью согласен с этим чуваком, потому что если вы обращаетесь в профильный сервис, вы получаете качественную услугу. Как, например, сейчас перемонтировать свой фаркоп, мы приехали в профессиональный сервис, который занимается хавалами, для того, чтобы сделали все от А до Я идеально. Но есть также момент, что, видимо, от пересорта, брака или некондиции никто не защищен. И даже фирма Берг, которая всемирно известная, люди пишут про нее хорошие отзывы и в целом ее любят и уважают. И плюс она делает реально прикольные фаркопы на американском квадрате, что, на мой взгляд, это must have. Может, видимо, иметь какие-то сложности или нюансы, но, прошу заметить, абсолютно бесплатно, практически через, наверное, 6 месяцев после начала эксплуатации я получил абсолютно новый фаркоп. И сегодня мы здесь с вами для того, чтобы проверить, насколько он влезет сюда или нет, и что изменится в эксплуатации. Короче, всем удачи и хорошего просмотра. Погнали! Короче, несмотря на то, что это фаркоп от одной марки, от одного автомобиля, они имеют несколько различий. Первое, что я заметил, вот эта плашка здесь пошире. А еще, видимо, когда ты сдавал назад и врезался в какое-то жесткое препятствие или, возможно, возил автомобиль, здесь немножечко металл, скорее всего, растянулся. То есть, имеются следы вспучивания краски. Он здесь немножко подржавел, соответственно, даже если прикладывать 1 к 1, он не встает ровно. Вот эта часть здесь чуть меньше, соответственно, отверстие садится ниже. А еще вот этот собран, сделан достаточно качественно. Здесь очень хорошие сварные швы, обработана вот эта вот кромка, нет краски никакой. Старый. Если смотреть на новый, то здесь, очень плохие сварные швы. Это вообще ни на что не влияет на самом деле. Здесь точно отбивали шлак, но сам шов здесь кривой. Здесь как будто бы варили автомат, полуавтоматом. Здесь, как будто бы ручная сварка. Это первое. А второе, посмотрите, пожалуйста, как здесь... Да, как здесь обработана кромка, точнее, никак. Соответственно, как его отпилили, грубо говоря, так и покрасили. Здесь, если он шлифовался, то тут, на мой взгляд, есть небольшое различие в качестве. Вот этот момент, который ты говоришь со вспучиванием краски, он связан с тем, что, когда собрали прицепное первый раз, гриб не сделали не в ту сторону, для более высокой машины. Я попросил перекрутить, вставили это в тиски, со всей силы зажали и раскрутили болт. И после этого здесь вспучилась краска, и все, о чем ты говоришь, появилось. Да, но я говорю, что, скорее всего, здесь металл немножечко уставший, растянутый, а еще из-за того, что у тебя слишком плотно сидит, собственно, в посадочном отверстии само прицепное, и там краска, но вот это уже ржавчина. То есть, по сути, у тебя там оставалась вода, влага, в дождливую погоду или в грязь. Собственно, вот все вот это можно видеть прямо здесь. Вот они. Вот. Да не сильно. Смотри, а еще отверстие отличается, то есть здесь типа... измененная конструкция. Опа, вот, выставляем по линии. Да. Это длиннее. Это длиннее. Этот, и у него угол расположения. Так тут совсем, другое ухо, посмотри. Если брать углы, да. А здесь больше угол.
Так это два разных уха, смотри. Здесь получается Да, полость. да, да. У тебя, соответственно, наварен металл тут. Но я хочу сказать, что металл здесь, ну, настоящий. Это пенсильванская сталь закаленная, сильно жирно. И здесь, кстати, шов поскромнее. Здесь, ну, скорее всего, новый варят ручную, то есть это ручная сварка. То есть, скорее всего, сильно жирный электрод. Если здесь тоненько, Углы совсем разные. соответственно, вот И тебе угол, смотри. угол разный тоже. Да, углы И по разные. паре сантиметров это как раз там, где било тебе в выхлопную систему. Вот, а ты, Сергей, спрашиваешь, зачем нам новое прицепное? Ну вот, сейчас Но, короче, основные отличия, это точно допилили, доделали. И если раньше использовали какую-то полуавтоматическую сварку, все было, каждый шов очень достаточно выглядит аккуратно, несмотря на то, что он, ну, не по размеру, то здесь просто, как говорил мой учитель по сварке, он говорит, это же титьки африканской бабы. Ну, просто это, ну, так не варят, я, конечно, Ну нет. да, да, ну вот тут. Но с другой стороны, это досталось нам абсолютно бесплатно, поэтому я считаю этот фаркоп очень красивым. Блин, короче, ну что можно сказать? Можно сказать, что мне кажется, у прошлого прицепного вот эта была штука намного красивее дупло. У этого какое-то оно не очень складное. Я вообще думал, мне вообще казалось, что вот это должно быть прорезинено, то есть либо какая-то резиновая накладка должна быть, потому что, чтобы не, ну, короче, место соприкосновения самой вот этой как втулки или как. Ну не. Ну я удивлен, что так сильно изменилась технология производства этого прицепа, потому что глобально он совсем другой вообще. То есть он не просто чуть-чуть отличается, он весь другой. Ну. Вот, собственно, как он будет стоять. Намного. Ну да. Изменяет, ну, то есть изменен. Сильно по-другому. Да. Что и требовалось доказать. Офигеть, это я на газ буду нажимать и ничего не будет сзади хрюкать. Очень удобно. Сергей, а вы что-нибудь про чип знаете на Хавеле? Кто-нибудь тут что-нибудь? Нет, у нас нет. Я знаю, что у вас... Сторонние делают. Ну да, ну кто-нибудь из ваших делал вообще или... Собственник F7 делал. Ага. Новый покупал тачку. И что-нибудь, как-то обратную связь давал, или вы ездили, или что-нибудь? Я не ездил, просто, ну, он работает здесь, как бы, сотрудник наш. Как бы говорит, вообще прирост офигенный. Со 190 до 220 или 100, или 230 мы даже. Ну, видишь, турбинка, на турбине ощущается хорошо чип. Но он доволен, да? Он доволен. Как бы, понятно, что он в возрасте, он уже он не наваливает ей сильно так, чтобы драконить, насиловать. Но, говорит, когда надо, могу позволить себе. Я также живу, только чипа нет у меня. Офигеть, насколько выше расстояние между прицепом и глушителем теперь. Ситуация в корне изменилась. Там разница, наверное, но вот такая. Единственная проблема этих машин, это навсегда останется с ними в нашей стране, это их цена. Другой проблемы я с ними не вижу. Ну ничего, все остальные цены подрастут, и все будет в порядке, не переживай. Сегодня дефектовал Пойера, 4000 пробега, задний редуктор, все, хана пришла. Реально? Сегодня Ариза была, развал схождения делал. Которая 250. миллиард пробега? 250. И что с ней? Тянет влево, ну, там, судя по всему, но он ремонтировал подвеску. Ага. Видать, Не до, здесь, да? До ремонта, не здесь. Да, еще А и это проблема актуальная. Если вот износ шины... Так у любой неравномерный, машины это будет. ее будет тянуть, только перекидываешь шины, все ровненько. А тебе нравится, с какой маркой больше работать? Есть какая-то машина, которая нравится больше всего или нет? Есть. Какая? 4. Тига 4? Да. Простая, потому что... Рестайлинговая? Которая Не-не, новая? простая, потому что там по минимуму всего напичкано в нее. На механике. Особенно на механике. Кстати, секунда важной информации. А знаете вы, что любое внесение изменения в конструкцию автомобиля несет за собой последствия, и даже прицепное устройство – это уже 12.5.1 от инспектора, который захочет вас проверить. Поэтому, если вы покупаете любую доработку механическую, вам нужна сертификат соответствия на это изделие. И по факту надо бы вообще, по идее, в СТС-ку даже это вписать, чтобы в СТС-ке в особой отметке было написано, что есть прицепное. Но никто в Российской Федерации этого не делает, я тоже этого делать не буду. Но если внимательный инспектор ГИБДД, например, как старший лейтенант Олег, вот, кстати, видос о нем, вы можете посмотреть, мы с ними недавно катались целый день на Хавеле F7, вы представляете, гаишники ведут погоню на F7. По-моему, это прикольно. Короче, посмотрите видос. Соответственно, я вот это вот положу себе в бардачок, и если меня такой классный чувак, как Олег, остановит, я ему покажу сертификат соответствия, и он поймет, что у меня этот
прицеп по ГОСТу. Ну, короче, или что-то типа того. Вы можете подумать, что работа уже завершена. Да, так и есть. Но на самом деле самое интересное еще впереди. Сейчас нам предстоят ездовые испытания, потому что прицепное стучало только на ходу. Поэтому поехали проверять. Так, ну что, собственно, Сергей, рад был вас видеть. Вы, как всегда, нас выручили. Ладно, все, хорошего дня вам. Мы Спасибо вам на тоже. ходовые испытания поедем. По ямам вот так ехать там или еще что-нибудь. Ваня напишет, стучит или не стучит. Хорошо. Но... Третий. Да. Благодарю вас. Все, хорошего дня вам. Короче, все, бабки в шапке, но только не у нас. Вот вам лайфхак. Если хотите обслуживать машины бесплатно, открывайте сервис. А если вы приезжаете в сервис, то приходится платить. Вот подумайте об этом на досуге. Но если честно, первое ощущение пока не стучит. Что там? Нет, это... Нет, это знаешь, Это что было? блокировка. Это, во-первых, а во-вторых, это еще может быть старое прицепное, которое стучит в багажнике. Если оно в багажнике, оно же тоже будет стучать, по сути. То есть проблема-то со старым не решена. Это блокировка стукнула. Сейчас крупнула. Ну, я слышал характерный скрип, который я знаю. И я его ни с чем не спутаю. Я начинаю думать о другой проблеме. Я однажды слышал, что раздатка задняя может хрюкать. Да, я слышу. Нет! Да. Нет! Это я... Сука! Но это не прицепное. Ну, то есть, знаешь, когда я начал об этом размышлять, когда я понял, что его так жестко прикручивают, что там не то чтобы нет люфта, то есть человеческий волос не пролезет. Сам прицепное скрипит. Я понимаю. Да, а глушитель скрипит, а прицепное. Но сейчас Это явно не он. Сука. Давай еще раз спрошу, ты точно уверен, что это не старое, которое в багажнике лежит, хрюкает? Да все. Ну чего? Короче, давайте подытожим. Сегодня мы потратили деньги для того, чтобы заменить прицепное, которое стучало об глушитель, на то прицепное, которое не будет стучать. Визуально они кардинально разные. Вот два сравнения. Старое и новое прицепное. Теперь глушитель, как бы я рукой не трес, вот сейчас я вам покажу. Покажи еще раз. Как бы я рукой не трес, смотрите, оба! Вот берем, все. То есть, все, стукнуть не получается. Значит, дело не в этом. Не в этом. Но сейчас стук ушел, а скрип... остался. И сейчас ходовые испытания показали следующее. Примерно из 10 троганий, поворотов рулей, вот один раз точно было слышно. Это отчетливо будет слышно на петличке, даже в салоне. Примерно 10 хасаний и только один скрип. Но это уже успех. Блин, на самом деле мне сильно грустно, потому что потрачено время и деньги, и проблема не решена. И она стала как будто бы глубже, потому что есть более страшные запчасти внутри. Помните, в начале ролика я сказал, что это не последний выпуск про прицепное. В целом, эту поломку просто можно назвать прицепное. Неважно, что это будет, какая следующая запчасть, но, в общем, 5-й и 6-й серии точно быть. Дорогие дарговитяне, вы наверняка существуете, и в вашей вселенной у вас дарго не ломается. Он жрет 5 литров, не дешевеет, и вообще с ним все окей. Короче, подключаем форумы, значит, тяжелая артиллерия, всех умных мужиков, Вассерман, если ты нас смотришь. Короче, подтягивайся, потому что мне реально нужны советы, что дальше с этим делать, и в каком сервисе меня в следующий раз ограбят. Ну, а вы были на канале Petrolheads. Увидимся совсем скоро. Да, надеюсь, потеплеет, и все пройдет. Это без меня, извините, ребята. Или нифига не пройдет и нифига не потеплеет. Ну, короче, вы сами все видели, что-то стучало и скрипело, теперь что-то только скрипит. У нас новое прицепное, а старое я, видимо, буду продавать на Авито. Правда, к какой машине он подойдет, это я пока не знаю. Ладно, все, короче, до новых встреч. Вы на канале Petrolheads, и мы думаем, это шоу. На внимательность проверим. В тот момент, когда ты садишься играть в эту игру, ты... Момент для тебя.
Здесь? Да. Уверен? Да. Ты я видел на камере, все ботинок поднимай. Ботинок сейчас поднимай. Ты напиши в комментариях вообще, играл в такое, нет? Подсбился. Ты какие-то курсы актерские проходил? Какие-то актерские проходил. Какие-то, вот смотри, например, Черчилль. Ну, типа, коньяк пью, да? Например, что типа, опять Черчилль, типа, сигару курю. Я вообще, если честно, был только на курсах, когда обучали Черчилля пародировать, ну, пока других не проходил. А Ваню сможешь спародировать? Ваня? Ебать! Ха! Короче, вы еще заплатитесь за это сексиллиард российских рублей. Мы лавку пародий с Никитой открываем. Ваня, а ты можешь на Пашу пародию сделать? Да, конечно, могу. Что это, блядь? Где это я? А, блядь, Ебать, как я в похож. интернете. Это лучше, чем с Черчиллем.